Пришла посылочка, карабинчики небольшие. По-моему, то ли 8, то ли 10 штук должно быть. Прислали за 13 дней, дошло с момента заказа. Упаковано неплохо. Вот. Обычный пакетик. И в нем мягкая вставка. Карабины запакованы в общий пакет черненького цвета. Посмотрим, какого они качества. Один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук там. Ну, пружинка достаточно тугая, карабинчик достаточно аккуратный. Единственное, что пружинка не везде ровно стоит. Где-то она, откровенно говоря, куда-то уходит в бок. Ну, главное, не открывается карабинчик. И это самое главное. Нет, вот на некоторых очень хорошо на самом деле стоит пружинка. Без люфтов, вправо, влево, никуда ничего. Да, все 10 нормального качества. Покрытие внешне очень хорошее. Без каких-либо там дешевых красок. Обдираться, конечно же, я думаю, будет. Как любой черненый такой крашеный металл, но не думаю, что это будет происходить быстро. Да, только у одного там пружинка такая откровенно похуже, но терпимо. На самом деле брал вот для вот этих вот тросиков, чтобы их можно было сцеплять вместе, то есть либо их где-то в сумке, в рюкзаке вешать на карабин, либо их пропускать через ушко этого карабинчика и уже цеплять за любые другие карабинчики и петли. Спасибо за внимание.